І зараз по скайпу разом зі мною Марія Строєва, російська тележурналістка. Марія, вітаю вас. Доброго дня, Марія. Знаю, що ви знайомі були. Якщо не помиляюся, принаймні з дочкою Бориса Німцова і напевно, з І Ви вчора важко переживали цю трагедію, і, можливо, не буде вам дуже приємно про це говорити. Але тим не менше хотілось би все ж таки, щоб ви змогли пояснити нам, українцям, що смерть вбивство Бориса Німцова означатиме на сьогоднішній день для росіян. Ну, я думаю, что она означает для россиян. Понятно было эти дни, когда несли цветы беспрестанно к месту его гибели. И в Ярославле, мне вот вчера сказали, что в Ярославле, где он был депутатом Думы, цветов в продаже уже нет. Весь Ярославль завален цветами. И вообще Борис Ефимович сделал для Ярославля, по-моему, за сравнительно небольшой период своего депутатства, больше, чем все власти местные, по-моему, за все время их существования. А поэтому, конечно, для, как сказать, думающих людей это чудовищный удар. Ну а кроме всего прочего, надо же понимать, что кроме вот этой страшной самой потери, безумно страшной... Это, в общем, новый этап, в принципе, в жизни страны. А до чего он приведет теперь, на вашу думку? Куда это повернуло Россию? Я не знаю, куда это повернуло Россию. Я не знаю, куда это повернуло Россию, но явно не к э, стабильной, демократической, э, пронизанной исполнением законов жизни. Если в 300 метрах от Кремля перекрестие камер, подсветок э, и под каждым кустом по кучке милиционеров можно в упор расстрелять человека и даже следов не найти того, кто это сделал, то, наверное, это все-таки говорит о многом. Учора уже ваши российские коллеги-журналисты, в том числе и нам в интервью, говорили про те, что распаливание страху и ненависти продолжается в Российской Федерации и, власне, это вбивство. Є тестом, певным чином, и российское проверяют, чи спроможне страх це перенести. Вы можете с цим погодитись? Ну могу, да, страшно. Я честно скажу, Андрей, вот эти дни я уже отвечала на все эти вопросы, и это очень для меня тяжело. Но я, ну, я понимаю, что это моя работа. Но вот честное слово, все эти дни мне, э, э, мне язык не поворачивается пока об этом говорить. Для меня Борис Ефимович, он живой. Я не могу, я вот сейчас слышала да, его выступление у вас в эфире, я не могу представить его себе мертвым. Понимаешь? Мне очень тяжело об этом говорить пока. Для меня это личная трагедия, личная, личная трагедия. И я знаю, что очень многие, даже те, кто не, не, не знал Бориса Ефимовича очень близко, и даже те, кто просто его видел по телевизору, восприняли это лично. Лично. Это страшная трагедия. Потеря. Маша, говорят, что Борис очень любил жизнь. И если вы были знакомы, возможно, несколько примеров навести сможете? Ну, он бесконечно любил жизнь. Просто бесконечно. Это он и был сама жизнь, на самом деле. Был мужик в полном, в полном смысле этого слова. В самом полном. И в этом было его бесконечное, бесконечное очарование. Смелый, открытый, прямой, сильный. Там можно, ну, понимаешь, всю палитру, в общем. И э, то, как, как, каким авторитетом, непривлекаемым, как, каким центром любви он был для своих детей, для своей семьи, это же, ну, очень о многом говорит. О том, каких, о том, каких детей он замечательных вырастил, каких прекрасных, это же очень о многом говорит. Человек прошел через горнило власти. И она его не изменила, она не изменила главных его жизненных установок. Это же невероятная совершенно сила. А если ты зайдешь в его Facebook, ну, кстати, в Жанин тоже, ты увидишь, что не, не, не вымарывались никакие комментарии троллей, никакие вот эти вот какие-то оскорбительные, страшные вещи, которые, ну, любому человеку уже неприятны. Он настолько был выше этого, что в голову не приходило. Просто. А чи вдалося учора зв'язатися з сім'єю, Марія? Так. Да. Я розумію, що ви виказували слова підтримки в будь-якому разі, і напевно багатьом, багатьом, хто нас зараз дивиться, багатьом хто нас зараз слухає, хочеться зрозуміти, чи є можливо якісь нові факти, нові, нові, нова інформація. Андрюш, я нічого не буду, звісно, розказувати з того, що із ну, таких да, які. я там узнала, и которые были в разговоре, они, безусловно, не для публики. Я думаю, что Жанна Борисовна, если захочет, фактически она сейчас глава семьи, если она захочет, она, конечно, озвучит. Знаю, что похороны будут 3 марта, и Жанна уже об этом написала в Фейсбуке. Держатся они, вот что я хочу подчеркнуть, что держатся они невероятно мужественно. Это очень сильные люди. Невероятно мужественно. Всі включають маму Бориса Фімічі, которої 87 сім лет і ну, страшнее, чем ей зараз, конечно. Ну навіть говорить об этом страшно. Невероятно мужественно діляться невероятно стойко. Марія. Якщо спробувати знову повернутися до власне діяльності Бориса, опозиційної діяльності в першу чергу чи є людина такої ж сили зараз у Російській Федерації? Умовний Гаррі Каспаров, ну умовний. Не думаю. Не думаю. Да и, собственно говоря, Каспаров не был э, Борисом Немцовым по одной простой причине. Борис Евгеньевич был депутатом, действующим депутатом э, Ярославской думы городской. Он реальным был законодателем, он реально боролся и э, работал в политическом поле все остальные понимаете э, очень очень легко э, сидя дома вот на диване вот сейчас например мы с вами можем э, покритиковать власти рассказать им как им нужно себя вести что нужно делать э, а когда ты обладаешь не, не, не некими опциями но находишься во властных структурах в этой системе очень жесткой Там не факт, что ты применишь свои вот эти потрясающие наработки потрясающие задумки. Понимаешь? А он это делал. Кого можно рядом с ним поставить, я не знаю. Нам в Україні тим паче, це менше відомо. Илья Фейгін, адвокат Наді Савченко, учора зранку в інтерв'ю, нам сказав: що як тільки. Прокинетесь ви, а це було вночі, наскільки я розумію, коли він писав це в Твіттері, Захід вже почне відповідати. Я знаю, Марія, що ви добре знайомі з бізнесами, особливо з, з бізнесменами в Російській Федерації, в тому числі зараз вже санкційний лист досить серйозний. А чи можете ви очікувати як журналісти, як спеціаліст в економічній сфері, на те, що реакція буде ну, дуже сильна на таке вбивство? Не вже задавали цей вопрос. Я... честно скажу, я не знаю, потому что любые санкции экономические, они изолируют огромный российский рынок, делают фактически невозможным их усиление, их продолжение, усугубление, да, и делают фактически невозможным работу зарубежных компаний на российском рынке. Надо это четко понимать. Вот готовы ли промышленное лобби западное уйти с этого колоссального рынка, очень большой вопрос и очень серьезный. И уверяю вас, что если бы было легко его решить, то санкции были совершенно бы другими. Но его решить очень трудно. Мария, я это хочу. Не, это не Ирак, понимаешь, который в результате санкций вымелись российские компании и зашли американские. Там было понятно. Это гешефт А от тут зовсім обратна історія. Дякую вам за цей коментар і за ваші переживання. Марія, я бажаю вам сил. Я знаю, що ви будете говорити, напевно, з сім'єю Бориса Нємцова. Передавайте також від нас сили, терпіння, напевно, і мужності. Дякую, Марія, за те, що ви були разом з нами. Глядачам нагадаю, що Марія Строєва була разом з нами на прямому скайп-зв'язку.